Мені здається, що є якісь дійсно сили містичні, називімо це не знаю, там, космос, Бог, якісь провідники цих сил на землі. Я так розумію, що є люди, які дійсно щось знають і вміють. Але мені, власне, мені було б страшно звертатися до таких людей, тому що я не знаю, що саме вони вміють. Це праця з якимись такими тонкими енергіями. І ми не можемо передбачити, куди вони можуть ці енергії піти, і як може піти розвиток подій після якогось такого впливу. Мені здається, що це страшно. Страх присутствує, і я согласна з тим, що дійсно ми не знаємо, кому потрапляємо. Есть специалисты, есть Шерлоканы, то есть везде как бы в любой профессии это есть. потому страшно к психологу идти, потому что есть такое понятие, что я пойду к психологу, я попаду в зависимость, я буду там жить у него в кабинете, но это уже на ответственность, честно говоря, психолога. Если психолог позволяет это делать, человек может действительно ходить к нему 10 лет. Если психолог, э, установка такая, что я хочу, чтобы мой клиент быстрее ушел из моего кабинета, я так работаю. Ну, бывают серьезные случаи, бывают очень длительные терапии, и пятилетние, и длительность пятилетняя, но это в зависимости от случая если это действительно серьезные травмы развития или шоковые травмы. Но если это просто, у меня муж там гуляет, какие-то вопросы, которые можно решить там за 10-15 сессий, на таком уровне более поверхностном, не глубинном, то зачем ходить всю жизнь? Дело в том, что ходить всю жизнь к психологу, ходить к бабкам, это постоянно ждать, что кто-то за тебя что-то решит. А по поводу вот этих всех энергий, страха, ну, я могу с вами согласиться в этом, потому что действительно ты пойдешь ты не знаешь то есть, по крайней мере в общении с психотерапевтом да а с психологом ты видишь что делают да ты рисуешь ты рассказываешь ты можешь это как-то пощупать то есть это специалисты какая у кого энергетика то есть бывает такое ты с человеком пообщаешься и чувствуешь себя опустошенным это тоже есть есть люди которые очень четко очень сенситивно они очень четко ну очень тонко чувствуют других людей и действительно А якщо ти йдеш за страхом, то за чим тоді йти? Перевірить себе? Мене непокоїть такий момент у історії Поліни, що вона не тільки своїм життям займається у цих своїх ворожок, у цих своїх провідників містичного світу. Так? Вона вирішує якісь проблеми чоловіка, своїх близьких, своїх рідних, без їх на це дозволу, без їх прохання. І це якась така нездорова методика догнати та донести добро, якась така не, не зовсім. Люди, а так? Тут другой вопрос. Когда люди занимаются очень много другими людьми и жизнями других людей, хочется всегда спросить, а что в вашей жизни происходит? Почему вы хотите наладить жизнь везде, у всех, помочь брату, сестре, Почему они об этом не просят, но я всем помогу. А что происходит в вашей жизни? Да, с одной стороны, для, для этой женщины, может быть, это очень такой серьезный ресурс, и от этого тоже надо отказываться. Но его можно пустить в более конструктивное русло. Помогать другим, да, помогать тем, кто просит помогать, но не терять себя. И помогать самому. А это получается помощь через посредника, причем о которой не просили. Ну, я бы не хотела бы, чтобы мне помогали, если я об этом не прошу. Причем... Что мы можем сказать? Если такие звернения регулярные, они по всяк час, они все-таки Дають людині змогу уникати відповідальності за власне життя, а це не є добре, так тому що ми не відчуваємо, що у нас є власний ресурс, і ми можемо завдяки власному ресурсу якісь цілі впровадити в життя. Так? І як повернутися до цього ресурсу, щоб не втратити в нього надії взагалі? Я знаю, є така проста методика: це про все, що з нами відбувається, розповідати від першої особи. Наприклад, не показывали на ICTV или на 1 плюс 1, а я бачу на ICTV или на 1 плюс 1, так. И встреча бывает формулировать, вербализовать реферальные особы. И цепь сознательно формулирует все ответственность за собственную жизнь, как и за крысы. На самом деле мы все волшебники. И мы творцы своего счастья. И что можно посоветовать и действительно в абсолютно право вернуться к я? Что я могу сделать? Но иногда это очень больно. Человек настолько зашивается во всем этом, он привыкает, что, понимаете, тут еще ж не просто помогает мне, тут еще есть обратная сторона, что все виноваты в том, что у меня происходит. На меня там наслали порчу, меня, наверное, вчера сглазили, потому, поэтому у меня все плохо. А вот здесь вот тут на меня посмотрел, и поэтому у меня машина не завелась. Тут еще же обратная сторона. Тут же как их хорошо помогают. Тут и все и виноваты. Но просто в том, что обратиться к себе, иногда это достаточно больно. Если человек очень сильно погряз в этом, и у него нет этой ответственности. Это работа с формированием ответственности за собственную жизнь. Все начинать с «я» просто обратиться к себе и сказать, а что я могу? Вспомнить, что ты мог вообще. Ты, когда только-только родился, с пеленок пошел обращаться к экстрасенсам, к психологам. Что ты сам мог? Чем ты занимался? Как ты добился вот этого вот в своей жизни? Как ты добился успеха в бизнесе? Как ты добился успеха в учебе? Как ты это делал? Но ну, ты же делал это сам. Ты же делал это без помощи других мистических сил, там, энергии. Это, было, это был ты. Да, эти энергии существуют. Действительно, звезды стали хорошо, сегодня плохо. Это все есть. Но просто в том, что это ты. Это ты все делаешь, а не за тебя. Вот на это стоит обратить внимание. Я творец своего счастья. Но да, меня ведут, мне помогают. Есть нечто большее, нечто, ну, нечто большее, чем мы есть на самом деле. Эти архетипы, знания предков, наши корни, и это очень важно быть с этим в контакте. Но каждый творит своего счастья. Когда свернулась самой Надежде. что мы можем сказать ей? О Надежде хочется пожелать самого всего хорошего в жизни, в ее жизни, чтобы она занималась своей жизнью. Потому что на самом деле она делает сейчас то же самое, что делает ее сестра. Неизвестная. Просила ее сестра задавать вопрос. Я понимаю, что это ее сестра, она переживает, и мы, мы имеем право переживать за своих близких. Мы, у нас может болеть душа, что происходит с ними. Но, а может быть, Полине так нравится жизнь, и это, жить, и это ее жизнь, и она приносит ей удовольствие. Кто знает? Только Полина. Интересно, какие ты людей с хыльной, до седовой Светлана, 38 лет, изюм. Обращаются многие люди. Но основной тип, если обращаться постоянно вот за такой вот помощью, чтобы решили проблемы, это те люди, которые не, не берут ответственность за свою жизнь на себя. То есть они им легче спихнуть все свои неприятности на то, что кто-то в этом виноват, а не посмотреть, что происходит в их жизни или то, что хорошее с ними происходит, ну, если это виноват кто-то, а если что хорошее, так это Бог послал, это еще один разговор. То есть человек в это верит и вообще в этом варится, то есть это, ну, с моей точки зрения, вообще потеря реальности. А если все, что плохое происходит, это кто-то сглазил, а все, что хорошее, это я достиг, это уже немножко про другое. Поэтому в основном те люди, которые не могут взять ответственность за, за свою жизнь, которым страшно встретиться с, с этой реальностью, в которой они живут, с этой жизнью. Мене непокоїть моя мама. Вона вважає, що її чоловік їй невірний, що суботи ходить до ворожки, яка тільки підігріває її страхи. Я вважаю, що це такий спосіб заробітку у таких людей, бо мама вже чималі гроші їй віднесла. Але переконати її я не можу. Олена Балки. Я займаюся питанням, Мені цікавлять такі ці вопроси. Да, по поводу до бабуся ворожить. Хочеться просто сказати з точки зору людей, які займаються этим. Когда вы идете привораживать мужчину, вы понимаете, какую вы ответственность несете за то, что вы делаете? Вы берете ответственность за то, что произойдет с вашим мужчиной? Потому что если говорить языком тех людей, которые вычитывают порчу, снимают привороты и которые делают это, то человек, который привораживает мужа или жену, или делает порчу, он потом несет очень серьезное наказание. А если с точки зрения психолога, просто хочется сказать, может вы попробуете поменять что-то в своей жизни сами, разобраться в семейных отношениях, с мужем, что происходит, почему, ну, если мужчина гуляет или не приходит домой, может, вы спросите, чего его домой это не тянет, и что между вами происходит. Мне важко с властным батьком, он захоплюється астрологией и разной мистикой, и не дает мне спокою. Диктує, что делать в жизни, чем заниматься, отгоняет хлопцев, каже, что жоден из них зі мною не совместный. Маша. Маша, хочется, да, хочется сказать, то, что вы уже взрослая девушка, и вам принимать решение, как вы хотите жить. Советами своего папы или своими. Да, это очень тяжело, это папа, папа обидится, папа авторитетная фигура, папа знает лучше. Но это папа на жизнь, папа на увлечение и папа на астрологию. И он может быть в чем-то абсолютно прав что там звезды не так стали, с этим мужчиной лучше не встречаться, но это ваш выбор и ваша жизнь. И слушать то, как вам жить даже от родного папы, ну вы будете жить его жизнью. Начните жить своей. Если вы кого-то любите и вам кто-то нравится, слушайте свое сердце, что оно вам говорит. А звезды дальше подскажут, что делать. После о звездского с космосом все прекрасно, еще не забывают о проте, сейчас крафтные дела. Все-таки в не нас. то як не ми знаємо про справжні наші цілі, наші бажання і може їх на життя. Якщо ми можемо не все, можливо, це просто не наші цілі. А життя, ще простіше, і ми чекаємо на ваші питання і історії за нашим милу. Не прощаємося.